5 часов утра, 8 июля. Витя гонит комбайн с Гришина Джоника. Мы сегодня хотим начать уборочку. Господи, поможи, чтобы все было хорошо. Красота. Мое село родное. Подсолнух числа 15 уже будет цвести. Это мои первые 8 гектар посева. Пчелки летают. 5 утра. Настроение боевое. Погода хорошая. Стрельнули только в 11 часов ночи один раз. Я имею в виду, там 6 прилетов, но один раз. Ночь прошла, слава богу, все хорошо. Господи, поможи, чтобы все закончилось. Там, где Зима Авдеевка, там поля горят. Нефтебаза вон Донецкая еще горит. Она горит еще. Вдалеке. Самая верхняя точка северо-восточного. Не, уже доброе утро называется. Уже начали стрелять. Северо-восточного кряжа Донецкой области мы находимся. И тут вышка Благовещенская. Уже начали стрелять. Господи, поможи, чтобы уборочка прошла нормально, чтобы нас не обстреливали. Ни самолета, ничего не было. С Богом! Вот. Ура! Мы выехали на уборку. Начинаем с самых дальних полей. Первых 10 тонн сыровато обкос был. В 8 утра. А сейчас уже все сухая пошла. Все хорошо. Комбайн пришел. С 5 утра, с полпятого они выехали. Комендантский час в 5 начался. Они чуть-чуть легенько такие добежали ко мне. И начинаем уборочку. Это в этой стороне мы первые. Тут еще никто не заезжал. Это все желтые поля, это все стоят. Все желтые поля. А вот там за столбами вчера, позавчера горят поля. Горят. Просто до слез обидно, как оно все горит. А у нас все хорошо. Слава Господу Богу. Выехали. Господи, поможи нам. 2 дня и мы тут закончим. Не ломаться, и чтобы война. 2 дня здесь не было войны. Потому что там за бугром же все горит. Так, все. Комбайн новый, 3 года. Все хорошо. Ходит. Урожайность 30 центнер. И все. Вот так вот. Так что на этом участке было 10 миллиметров осадка в маю месяце. 18 апреля последний дождь прошел 15 миллиметров. Апреля месячная норма, в маю 13 миллиметров, в июне 6 миллиметров. Все. Здесь было все на все 10 миллиметров. Сюда дождь не дошел. Засуха. Все хорошо. Слава Господу Богу, мы работаем. Это самое главное. Мы просто работаем. Я рад. Мы убираем. Так. Сейчас поедем.
4, 5, 6, 7. Вот 7 кассетных разрывов. Вот они. 8. Час назад прилет. 8 кассетных. Вот они. Вот. Это вот ураганы. Вот они. Вот. Родимые пятна. А я с сыном в это время стоял за посадкой, за вот этой. Бензонасос у меня. Вот, видите? Вот, 10, 11 он. Ой-ой-ой, тут все не лягли. А мы здесь стояли, вот тут. Не качать, перестал качать насос. КамАЗ заглох. Страшно, очень страшно. Война это страшно. А здесь озимая загорелась. Вон загорелась, потушили. Вон. Перелетела на эту сторону. А мы вот мы, вот стояли. Вот меня объезжали, вот мы стояли. И они нас бахнули. Да, жизнь это самая главная наша жизнь. Дай Бог, хлопцы. Нет. Страшно. Война это страшно. Добрые взрослые, отмените войну, а я разноцветными звездами украшу для вас весну и нарисую вам солнышко, которое будет смеяться, и больше не буду плакать, и больше не буду бояться. Умные взрослые, сделайте что-нибудь, чтобы войну эту грозную как-нибудь припугнуть. А я из песка вам построю домиков, чтобы играться, и больше не буду плакать, и больше не буду бояться. Добрые взрослые, забудьте совсем войну, а я подарю вам в ладонях утреннюю тишину. И вырасту умной и доброй, и буду я всем улыбаться, и больше не буду плакать, и больше не буду бояться. Пожалуйста, отмените войну навсегда. Пусть светит ярко